просто, его все бросили. В этом Божьем движении никто не интересовался судьбой друг друга, ближнего. Их интересовал свой диагноз и как получить исцеление от этого диагноза. Вы там смотрите, сюда никуда вы смотрите. Там вот движение, пропустите исцеление свое. Алина, слышишь, да? И вот этот убогий, он уже разочаровался полностью в том, что будет исцелен. Он хочет исцеления, он давно здесь лежит. И если попервах сердобольные его друзья как еще таскали его тело, то потом поняли: нет, дружище, мы с тобой не успеваем и сами получить исцеление, поэтому ты тут лежи, уповай на Господа, может быть, добрый человек и поможет тебе. И вот он уже безнадега просто лежал здесь. И в этот момент Писание говорит, конечно, кто же Иисус? Это я. Приходит Иисус, и знаете, что наблюдает Иисус? Там движение Бога, там исцеление от Бога. Но сам целитель, Бог, приходит, и все, что он видит, ребята, я здесь. И он пытается коснуться кого-то, а он говорит: не мешай, не отвлекай меня. Вы можете, это моя интерпретация, но на самом деле Бог пришел, целитель пришел, который мог бы исцелить их всех в один момент. Им не нужно стоять в очереди. Он мог бы исцелить их всех. Но они были заняты движением Бога. Вы видите, в чем трагедия? Он пришел, и все, что он увидел, это спины больных. Он не видел их глаз. Он не видел их. И они просто его не замечали. И тогда он нашел одного бедолагу. И он сказал: слушай, а ты хочешь быть здоров? Он говорит: да, Господи, конечно хочу. Но просто нет человека, который бы помог мне. Потому что условия таковы: кто первый коснется возмущенной воды, тот исцеляется. Все думают только о себе в церкви. Но это не в нашей церкви, это в других церквях, конечно. Вы понимаете, что делает Господь? Он говорит: будь исцелен. Возьми свою постель, иди домой. Будь исцелен. И он исцеляет этого человека. И он идет домой. Иисус посмотрел на них. И он ушел. Они так и будут ждать своего чуда. Кто-то из них исцелится, кто-то успеет, кто-то нет. Но вы понимаете, что исцелитель вообще-то был рядом с ними. Вы понимаете, да? Спасибо вам большое. Слушайте, дайте аплодисменты.